Здравствуйте, вы на канале Просто и Вкусно. Сегодня мы с вами приготовим вот такие замечательные картофельные зразы с начинкой из тушеной капусты и фарша. Посмотрите, какие аппетитные они получаются. Такую вот зажарочку сделали. На сале пожаренный лучок. Для украшения, конечно же, можно и грибы пожарить с лучком, либо морковку. Это для того, чтобы придать блюду более праздничный вид. Вполне сгодятся такие зразы на праздничный стол, новогодний стол и на любые другие праздники. Посмотрите, какая прелесть получилась. Сейчас я покажу, как они выглядят в разрезе. Благодаря начинке с капустой они получились очень сочные, очень аппетитные. Запах, ароматы стоят, конечно, бомбические. Вот, все проготовилось, очень нежненькие. Ну, это нужно сразу пробовать. Очень вкусно. Поверьте, это очень вкусно. Готовьте. Если вам понравились эти зразы, то, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. А далее смотрите сам рецепт. Для приготовления картофельных зраз с фаршем нам потребуется картофельное пюре. Здесь я отварила 4 картофеля крупных и растолкла с небольшим добавлением сливочного масла. Сюда же нам необходимо будет добавить яйцо, одно куриное, и 2-3 столовые ложки муки. Для начинки капусту я протушила с большим добавлением воды. Хорошо протушила капусту, добавила фарш. Капуста у меня квашеная, плюс фарш и лук. Лук репчатый. Хорошо все утушивается, добавляется столовая ложка томатной пасты. Еще хорошо протушила. Начинка очень хорошо проготовлена. Так, непосредственно мука. В нее я добавила небольшое количество перчика, лук. Его мы будем обжаривать на сале. Сало выкинем кусочками. Вытопим сало, будет со шкварочками. Добавим 1 зубочек чеснока и обжарим на этой смеси лучок. Это будет у нас такая приправка. Все, сейчас мы будем готовить, формировать наши зразы. Для этого мы в наше картофельное пюре добавляем 1 яйцо. Хорошенько, тщательно перемешиваем. Добавляем 2-3 столовые ложки муки. Яйцо перемешали. Сейчас добавили муку. Размешиваем. Итак, все составляющие зраз у нас готовы. Начинка и так называемое тесто картофельное. Сейчас я вытоплю сало и обжарю на нем лучок. А тем временем я буду формировать зразы. Такая заготовочка. Это сало свежее, со шкуркой. Порезано очень мелконько. Сейчас мы отправим на сковородку его топиться. Затем добавим чуток соли, зубочек чеснока и мелко порезанный лучок. Сделаем такую зажарочку. Вытапливаем сало. Такие вот шкварочки получаются. Отправляем сюда мелко порезанный лучок и 1 долька чесночка. Слегка обжарим. Полную столовую ложку картофельного пюре выкладываем в муку, обваливаем, делаем лепешку на руке и в нее выкладываем фарш. Хочу обратить ваше внимание, что картофельное пюре абсолютно уже холодное, остужено хорошо. Так, вот так выкладываем. Сейчас формируем в форме котлетки. Вот такая котлетка получилась. Продолжаем формировать наши зразы и отправляем на сковородку.
обжариваться с двух сторон. 6 штук у нас получилось. Сейчас мы будем на предварительно разогретую сковородку выкладывать наши зразы и обжаривать. Свободно распределяем наши зразы на сковороде. Обжариваем по 2 минутки на каждой стороне. Вот такие получились наши зразы.